Также для осуществления сварки нам необходимо в качестве сварочных материалов иметь вот такие прутки для аргонно-дуговой сварки. Это основной компонент сварного соединения, помимо основного металла, и добавляется он для того, чтобы в принципе создать сварочный шов. Также прутки необходимо подбирать непосредственно по химическому составу основного металла. И главное правило при выборе гласит о том, что пруток должен быть близок по составу к свариваемому металлу. Для каждого металла существует свой вид прутка, существуют разные диаметры присадочных прутков, начиная от диаметра 1 мм, 1,6, 2,4, ну, я в принципе встречал до 4 мм в диаметре. Ну, вот, для сварки нержавейки, соответственно, смотря какой, да, но вот у нас здесь имеются прутки марки ER308 для сварки нержавейки, 308 соответственно. То есть, например, нержавейку 316 уже не рекомендуется такими прутками варить, потому что для такой нержавейки существуют прутки ER316. Вот, значит, для сварки алюминия у нас есть вот такие вот прутки, марка 5356, это чистый алюминий, для сварки чистого алюминия. Для сварки литейного алюминия, там где в металл добавляется еще много других компонентов, применяются прутки 40-43. Соответственно, такая же ситуация и для сварки углеродистой стали. Также существуют отдельные виды прутков, как для низкоуглеродистой, углеродистой, низколегированной. Диаметры такие же. Для сварки меди аналогично существуют присадочные прутки медные, латуни, ну и для всего диапазона сварочных работ. Диаметр прутков подбирается в зависимости от толщины металла свариваемого. Если это, к примеру, там толщина металла свариваемого 1 мм, ну и соответственно сварочный пруток должен быть 1 мм. Ну и можно, конечно, применять 1,6, но с меньшим успехом. Ну и соответственно по возрастающей. Если это металл толщиной 5 мм, то хорошо подойдут прутки диаметром 3 или 4 мм. Ну и также нужно учитывать токовые диапазоны, в которых мы работаем, чтобы пруток в процессе сварки хорошо плавился и переходил в сварочную ванну. Далее от теории перейдем к практике. В следующих частях расскажем, как сварить заготовки из низкоуглеродистой стали, нержавейки и алюминия. А также подписывайтесь на наши каналы и ставьте лайки.